Герой совершает поступок. Такой поступок, на который отважится далеко не каждый. Пожалуй, даже единицы. Этих доблестных людей награждают медалями, орденами, а если без всяких знаков, человеческой памятью и благодарностью. Самый молодой гражданин России, ставший кавалером Ордена Мужества, Женя Табаков. Жене было всего лишь 7 лет, когда его храброе сердце остановилось. История, потрясшая тогда всю страну, случилась в военном городке Ногинск-9. Ногинск-9, или Дуброво, это небольшой военный закрытый городок в 90 километрах к северо-востоку от Москвы. Именно здесь, 28 ноября 2008 года, в одной обычной панельной квартире разыгралась настоящая драма. Женя Табаков родился 6 марта 2001 года в семье Евгения и Галины Табаковых в поселке Ногинск-9 Ногинского района Московской области. К моменту рождения сына супруги уже воспитывали дочь Яну, которой на тот момент было 5 лет. В 2007 году Женя пошел в 1 класс школы номер 83. Мальчик активно занимался спортом и мечтал стать милиционером. По словам мамы мальчика Галины, Женя был очень добрым и мягким ребенком, который мог легко замкнуться в себе, если его кто-то обидит. С отцом Жени Галина рассталась, когда мальчику было всего 3 года. Яне, дочери Галины от первого брака, было 8. Папа сантехник удочерил девочку, но после развода не помогал. Молодая женщина зарабатывала как могла, лишь изредка позволяя тратить деньги на удовольствие. 28 ноября 2008 года Женя и его 12-летняя сестра Яна были дома одни. Мама, как и многие жители Подмосковья, в тот день допоздна работала в Москве. Вечером в дверь позвонил неизвестный мужчина, который представился почтальоном, принесшим заказное письмо для матери детей. Услышав, что взрослых нет дома, мужчина ушел. Однако через некоторое время вернулся и предложил девочке расписаться за мать. Яна не заподозрила ничего неладного и разрешила ему зайти. Войдя в квартиру и закрыв за собой дверь, почтальон вместо письма достал нож и схватил Яну. Стал требовать деньги и драгоценности. На тот момент в квартире находилось всего 500 рублей, сущие копейки. Казалось бы, забирай да уходи. Малолетние дети все равно не смогут дать никакого отпора грабителю. Но нет, уголовнику этого показалось мало. Преступник потребовал от Жени искать деньги, а сам потащил Яну в ванную комнату, где начал срывать с нее одежду, намереваясь совершить действия сексуального характера. Увидев это, Женя побежал на кухню, схватил столовый нож и, вернувшись, с разбегу всадил его незнакомцу в поясницу. Как впоследствии выяснят эксперты, нож от слабой руки мальчика вошел в тело только на 3 сантиметра. Насильник упал и машинально выпустил Яну, но затем вскочил и бросился на Женю. Рассвирепевший уголовник начал один за другим наносить мальчику удары в спину. Всего у ребенка потом насчитали 8 ножевых ранений. В это время Яна сумела выбежать на лестничную клетку и стала обзванивать квартиры соседей, кричать и звать на помощь. Испугавшись шума, убийца оставил истекающего кровью мальчика, выбежал из квартиры на улицу и скрылся. Женя был доставлен в больницу приехавшей бригадой скорой помощи, однако спасти его не удалось. В тот же день он скончался от полученных ранений. Объявленный в Ногинском районе план-перехват по поиску детоубийцы не дал результатов. Тогда оперативники решили подключить к поиску населения. По местному телевидению был показан фоторобот преступника. Сообщены его приметы. Вечером следующего дня подполковник космических войск России Александр Куренков при посещении собственной дачи, расположенной поблизости от поселка, обнаружил на ней постороннего человека, в котором опознал разыскиваемого преступника. Подходя к нему, я заметил кровь, рассказывал впоследствии офицер. Стекла в окнах были разбиты. Мужчина прошел на террасу и услышал шаги. Он стал подниматься на 2-й этаж, как вдруг в луче фонарика мелькнул человек, приметы которого были ему уже известны. К тому времени информация об убийстве Жени Табакова попала в прессу и всполыхнула весь город. Я крикнул: «Дом окружен», продолжает Куренков. Через несколько минут замок в двери щелкнул. На меня шел бандит с ножом. Подполковник ударом сбил уголовника с ног и скрутил его.
а затем вызвал по мобильному телефону милицию. Офицер обезвредил и задержал непрошенного гостя, а затем передал его сотрудникам органов внутренних дел. За этот мужественный поступок Александр Куренков был отмечен ведомственной медалью прокуратуры Российской Федерации за содействие. Задержанным оказался ранее судимый за изнасилование, грабеж и убийство 33-летний безработный астраханец Сергей Кияшко. Приезжий из Астрахани Сергей Кияшко 7 лет назад уже отсидел большую часть своего 17-летнего срока. После освобождения он так и не смог устроиться на работу в родной Астрахани, поэтому перебрался к родственникам в Ногинск. По факту убийства несовершеннолетнего Жени Табакова 28 ноября 2008 года следственным отделом по Ногинску было возбуждено уголовное дело. Следствие курировал лично глава Следственного комитета при прокуратуре Российской Федерации Александр Бастрыкин. В ходе расследования выяснилось, что буквально за 2 недели до проникновения в квартиру Табаковых Кияшко уже задерживался за совершение правонарушения. Тогда он напал на молодую женщину, ударил ее и попытался сорвать с шеи цепочку. Однако в тот раз следователь ОВД поселка Ногинск-9 Алексей Киселенко возбудил дело только по статье побои, а не по более тяжкой статье грабеж. И не вдаваясь в уголовное прошлое Кияшко, отпустил его до суда под подписку о невыезде. Если бы было возбуждено уголовное дело по более тяжкой статье грабеж, дело передали бы милицейским следователям, а учитывая богатое криминальное прошлое Кияшко, который в общей сложности отсидел 17 лет, суд наверняка санкционировал бы его арест. 14 июля 2009 года следствие по делу Кияшко было завершено. 28 августа 2009 года должно было состояться первое заседание суда по этому процессу. Сергея Кияшко должны были судить за убийство, покушение на изнасилование, разбой и незаконное проникновение в жилище. По совокупности совершенных преступлений ему грозило максимально суровое наказание. Однако буквально за считанные часы до предварительных слушаний Кияшко был обнаружен мертвым в своей одиночной камере. Проведенная медицинская экспертиза установила, что это было самоубийство. Версия об убийстве Кияшко судебно-медицинской экспертизой не рассматривалась по причине того, что он содержался в одиночной камере. По закону, в связи со смертью обвиняемого, производство по уголовному делу было прекращено. Суд из-за смерти подсудимого не состоялся. Указом президента Российской Федерации от 20 января 2009 года за мужество и самоотверженность, проявленные при исполнении гражданского долга, Табаков Евгений Евгеньевич был посмертно награжден Орденом Мужества, став таким образом самым молодым кавалером этого ордена и самым юным гражданином Российской Федерации, удостоенным государственной награды. 3 февраля на торжественной церемонии, проходившей в гарнизонном доме культуры поселка Дуброво, председатель Следственного комитета при прокуратуре Российской Федерации Александр Бастрыкин вручил орден Галине Петровне Табаковой, матери погибшего мальчика. На мероприятии также присутствовали командующий космическими войсками Российской Федерации генерал-майор Олег Остапенко, губернатор Московской области Борис Громов, министр образования правительства Московской области Лидия Антонова, а также другие официальные лица Московской области и Ногинского района. В этот же день состоялось возложение венков на могилу Жени Табакова. На церемонии вручения Ордена Мужества присутствовавший там Борис Громов обещал решить вопрос о переезде семьи Табаковых в Черноголовку. Его об этом просила мать Жени, которой тяжело было оставаться жить в квартире, где все напоминало о трагедии. Как сообщается на сайте Черноголовка онлайн, решить вопрос помогла личная инициатива сотрудников подмосковного Минобразования. Каждый перевел на счет семьи Табаковых зарплату за один день. В итоге набралось 5 миллионов рублей, чтобы купить жилье, и еще 700 тысяч на отделку помещения. В июне 2009 года Табаковы переехали в новую двухкомнатную квартиру в Черноголовке. Школа номер 83 Ногинского района Московской области, в которой учился мальчик, была названа в его честь. Руководство школы приняло решение внести его в списки учащихся навечно. В вестибюле учебного заведения была открыта мемориальная доска памяти мальчика. 15 октября 2009 года
На могиле Жени Табакова был установлен памятник авторской работы. 1 сентября 2013 года в Ногинске 9 во дворе школы номер 83, годовщине гибели маленького героя, установлен памятник в виде скульптуры маленького мальчика, одной рукой прикрывающего белую голубку, а другой отгоняющего черного коршуна. Торжественная церемония закладки камня в основании этого памятника состоялась 31 мая 2013 года. Автор композиции – заслуженный художник России Александр Рожников. 30 ноября 2009 года Жене Табаковой была посмертно присуждена премия «Выбор». Премия «Выбор» – это ежегодная премия за гражданское мужество в противостоянии преступности. Премия была учреждена телеканалом НТВ и правозащитным движением сопротивления. Цель премии – найти, представить обществу и поощрить граждан, которые оказали сопротивление преступности. Время не лечит. Особенно, когда родители хоронят своих детей. Но после безмерного горя Галине Табаковой улыбнулось счастье. Она вышла замуж и родила сына. Коля уже 9 лет. И он очень похож на старшего брата Женю, маленького мальчика, совершившего большой подвиг. Хоть Коля никогда не видел своего старшего брата, он с гордостью рассказывает о нем своим друзьям. Яна, та самая сестра, которую спас Женя, вышла замуж и недавно стала мамой девочки Алисы. 6 марта 2021 года Жене могло бы исполниться 20 лет.